Аргумараста фирму. Я тут буквально на несколько минут вышел, чтобы сказать тем, кто постоянно пишет, что наши предки никогда не были язычниками. Ну, я заметил, постоянно так пишут. Во-первых, не надо оправдываться тем, кто не понимает, не знает наше мировоззрение, то есть язычество. Если вы вбьете даже в поисковике, там просто язычество, это иноверец, то есть приверженец другой веры. Это не значит, что это неправильно. Так те говорят, которые с точки зрения их предубеждений религиозных, наша культура считается, асов считается неправильной. И почему вы пишете, что мы не язычники? Вы что, оправдываете свою веру? То есть у нас не вера, а знание. Язычник от слова воздан, воздан, богоподобный, равняется арт, равняется ас, язычник, ас это одно и то же. Нарт, арт, это одно и то же, понимаете? Байрай София, Дерцут Байрайга, Цармат Даондер. По сути своей язычник, вот само слово, но по сути, по духовному смыслу, но имеет ту же суть, несет то же, что и нес Иисус. Да? То, что он нес, знание вечности Духа и нравственность, первопринципы человеческого духа, души. Понимаете? Поэтому мы язычники, язычники. Почему вы говорите, что мы не язычники? Это и не путайте его с идолопоклонничеством. Асы – это не идолопоклонник. Поклонники – это те, кто идолам поклоняются. Мы не поклоняемся. Вот София правильно, аздан ас, воздан ас, аздан ас, аздан, воздан асетин. В Священной Вести упоминается аса, понятие производное от арта. Отсюда и нарта, арта, нарта. Нар Абаев переводит как нар это солнце, нар, дети солнца, но он не учел другой его смысл. На арты, наши, нарты качета, кат это славный, достойный, наши славные предки. То есть тут идет обозначение нашей культуры, мировоззрения. Дети солнца, то бишь в культуре ариев солнце это символ Бога-творца. И мы часть этого единого целого, то бишь частицы Бога, то есть нарта, арта, аста. Понимаете, отсюда и древнее, отсюда и Азия, оно древнее, на древних картах обозначается Асия. Бог Один, его название, насколько я знаю, имя второе, Азар. Есть народ, ответвление зороастризма, есть езидизм называется, смешанный, уже давно смешанный с исламом. В провинции есть езидизм, так и переводится воздан, то есть богоподобный. Понимаете, главное понимать термин. А что такое ас? Это то бишь осознать свое высшее я от Бога, то есть то, что есть достоинство от Бога. И первопринципе знания о нашем первоэлементе, Духе Творце, что мы часть Творца, творения, понимаете? Почему вы оправдываете и сравниваете ее с тем, что наше язычество, те, кто так выражается, они приравнивают к идолопоклонничеству, то бишь многобожие, это неправильно. Это не их уровень понимания нашей культуры. То есть арабам на арабском языке был послан ислам их уровня. Просто их правитель, их какой-то Умар Халиф, он просто решил с чего-то, то ли по своей, скорее всего, шизофрении, что
до момента, когда ислам был к ним ниспослан, то, что было, допустим, у персов, то есть наша культура, ну, Персия это не мы, но эта культура, она, прости, ее, она занимала огромные просторы и занимала, была влиятельной. И это не их уровня культура была. А когда к ним, к арабам, этим дикарям, пустынным, ислам был ниспослан, им, их уровня, они не могли понимать э, уровень старшеклассников, они типа были первоклассники, даже не начальный уровень, понимать. До них наша цивилизация была с ее культурой. Более того, мы были носителями, верхушкой этой цивилизации, обладающей знанием о мироздании Творца. А они под впечатлением, под внушением, впечатлением, и вот с этим они вот пришли завоевать, то бишь они распространяют истину, да, и начали насаждать свой ислам, начиная с Древней Персии, те же эти арабы, они дошли до нашей родины Кавказа, когда мы все вместе от них защищались. Просто потому, что они не понимали, вот и все, и думали, они вот правильные, остальные нет. И вот представляете они, насколько из-за них вот разрушили. Сегодня точно такие же зомбированные, их же голосом, по сути, также и говорят, что наша культура неправильная. На самом деле все совсем наоборот. Это им нужен был идол, и другим, как Иисус, который был послан заблудшим дома Израилева, это им он был послан, им нужен был идол. У нас идолов не было. Потому что то, что нес Иисус, я воздан джина, у него не было посредников между ними, ну, посредников не было, кто бы ему это, он нес этот, я воздан джина, подобное ему, у нас наша культура, она вот эти все понятия истины, единобожия, истинного, они были распространены среди нашего народа, нашей культуры, нашей цивилизации. Мы не нуждались в поклонении еще кому-либо. Понимаете? А они нуждались, но их ошибка была в том, что они под впечатлением и внушением начали насаждать свою тему, не зная нашу культуру в полном ее мере, значений, пониманий. Понимаете, наше единобожие сравнимо с семицветной радугой. Радуга без семи ее творений, она ничто. Одно во всем, все в одном. Это и есть наше однобожие. Там вообще суть речи не и огнепоклонение там туда-сюда. Это просто мертвые буквы. И их шаблоны, по которым вряд ли они что-то поймут и не понимают, потому что у них нет альтернативной точки мышления, понимания. Мир многогранен. И чтобы мир объяснить, тот, который нас окружает, нужно иметь альтернативную точку зрения. А где вы взяли бы это у диких тех племен арабов, которые, ну, сами знаете? Это не их уровень был. Им надо было начальную базу нравственность хотя бы ввести. Поэтому я считаю, что наша культура у них была под запретом, табу. Они вот начали, и многие наши тоже не понимают и начинают. Это не наша культура. А если кто-то типа рассуждает это для всех людей, ну тогда почему вы не задаетесь логическим вопросом? А наша культура что, не для всех была? Почему? Ну, тем более, ну, наверное, не была в том-то и дело для арабов. И, скорее всего, наша культура, с нашей культурой были эти люди, в том числе Иисус. Вообще, вот этот Мухаммед, насколько я знаю, у него Эр-1
гаплогруппа, Ариум был, с кушанского племени. Ну, точно я не буду, чтобы... Ну, так пишут. То есть, возможно, он скиф. Сам скиф был из рода Шакьямуни, Омасак. Это скиф был, Будда скиф. Понимаете? Вот что я хотел на несколько секунд вышел. Постоянно вот это Ассума Ахмадзорун, Мана Нахейвантама. На Воздан. Мана Куфадзори это мах язычник Танан. Мы не язычники. Все равно, что вы говорите. Мы не асы, мы не возданы. Как это мы не асы, не возданы, не язычники? Там суть термин, слова одна. Это слова, обозначающие наше мировоззрение, нашу культуру. Как это мы не язычники? Это вы просто имеете в виду, ну, здесь манипуляция идет. Вы это просто понимаете с их точки зрения, те, кто исповедует авраамические религии. И начинаете им, то бишь, оправдывать свою культуру, то бишь у нас культура однобожная. Но язычник, само слово, понятие, как вы поняли, это и есть единобожие в истинном его понимании. У нас нету поклонения одному, это у них, им нужен. Им нужен пророк, кто их любит, Бог их кто любит. А у нас все от Бога, то есть мы сами несем эту любовь, она религия сердца. Это у нас все внутри, мы часть этого целого. Почему вы оправдываете свои термины, названия? Если их они не понимают, еще и навязывают, не спрашивая нас, нашу культуру, называя нас кафирами, это их проблемы. Это они сами кефиры или как угодно. И это тоже их невежество. Не зная, не спросив человека, не изучив его культуру, они его так и нас называют. Кефиры, кафиры. Сами вы кефиры. А все откуда идет? От тех же завоевателей. Они, не спросив, пришли к царю Персии, Ездигерду третьему, и начали предупреждение делать, типа принимай одного единственного Бога, на что ему Ездонигурд сказал на нашем языке. Зачем мы должны принимать то, что у нас и так было? Мы его на своем языке называли, а теперь ты пришел со своим навязываниями, начал нам, хочешь, чтобы мы того же Бога называли, только, ну, одного только на вашем арабском языке. Вот и вся шизофрения. При всем уважении я уважаю все религии. Но вот эти в комментариях, вот эти все ответы, типа ваша культура, кафиры и т.д. и т.п. Вы ну, не знаете, что пишете. Это вот оттуда идет. Это ваш уровень. Ученик начального уровня, он 10 уровня, он не будет воспринимать. Понимаете, это не сюда лезть, если вы не понимаете, еще и тем более вы не тактично начинаете вести себя с теми, кто эту культуру несет. Как? Не спросив, не подумав, вы еще смеете оскорблять. Этим вы показываете свою слабость, что вы фанатики, одержимые люди. Вот что вы показываете. И никакую нравственность вы тем самым по факту не несете. Нормальный, адекватный человек, он послушает, промолчит и пойдет, подумает, изучит что-то, посидит, помучается, да, логически, критически, поизучает, в том числе другие учения, Писания, кадаги поизучает наши, чтобы у него голова немного мыслить начала работать, ибо он как спящий зомби, зомбированный, внушаемый, впечатлительный, одержимый человек. Понимаете, не может человек мыслить
когда он рассуждает, он не рассуждает, он с точки зрения, он как робот. Он лишь с точки зрения своих шаблонов дальше этого, он не думает, вот в чем дело. А чтобы ему начать думать, ему надо, чтобы мир познать, то, что мы называем прийти к Богу. Ему нужно, чтобы его нейроны нашли контакты между собой. А для этого нужны разные источники. Не быть предвзятым и так далее и тому подобное. Поэтому я и отвечаю, я правда за мной. И не надо, это именно вот это обращение я сделал тем, кто постоянно мне пишет, мы не язычники, мы язычники. А почему вы так говорите, многих смущает, что вы или не знаете эту терминологию, не понимаете, или кто-то вам внушили, откуда это идет, кто сказал, что мы не язычники, кто сказал, что это неправильно. Не идите к народам северным, к язычникам, ибо они не ведают греха. Понимаете, это Иисус, насколько я знаю, он говорит. Потому что он, наверное, из наших краев, из нашей культуры. У нас совсем другая культура. Я не говорю, что кто-то скажет, Фред, ну какие мы богоподобные. Но это другой вопрос. Наша культура несет богоподобность, асы. А ас – это понятие, обозначающее, то бишь осознать в себе наше высшее Я, бессмертное. Понимаете? Вот сейчас подняли те же тему наши соседи, они дискутируют. Я им сколько раз говорил, они все равно не догоняют. Они начинают дискутировать с мусульманами, то бишь доказывая, что это все тоже придумано, что такое Бог, а где туда-сюда. Ну, вроде все нормально, но разницы нету, если они не понимают, что наша культура, культура ариев, это тоже доказывает, что именно стины, носители той древней веры ариев. Потому что вот это понятие ас, оно и обозначает частица Бога в тебе, то есть богоподобность. Там нет поклонения чему-либо. Там есть силы, там есть творение, которые нас окружают. То есть речь о первоэлементах, то, из чего мы сотворены, наши составляющие. Об этом говорил Эрнст Мулдашев, Блаватская говорила в своих трудах «Космогенезис», «Антропогенезис». Понимаете? Не путайте язычество с идолопоклонничеством. Если кто-то поклоняется, оно посредством материи проявляется, все силы, и отражается. Вот в чем дело. А если вы поклоняетесь чему-либо, но не через себя это пропускаете в жизнь, оно же несет идеологию. Я это объясняю так. Возьмите молитву нашу. Что такое молитва? Да, надо понимать то, что из глубин веков наша культура формировалась на основе воззрений народ. Да, речь идет о первоэлементах творения, знания мироздания, о порядке его и знания о нем. Это и в каждом слове термины в культуре там целое, можно сказать, поэзия, смысл, все было четко и ясно понято, да, ни одним словом, ни двумя, ни тремя, ни гипотезами какими-то. Есть те, кто исследует, но один по одному говорит, другой по другому, а это может быть и то, и другое, там целая философия заложена. Допустим, я же говорил, допустим, мы переводим нарты качества, если у других они сказания о нартах, о,
то у нас это нарты, наши предки. Но Абаев переводит нар – это солнце. То есть дети солнца. Но моя версия наиболее, я думаю, правдивая. Он не учел то, что, опять-таки, нужно учитывать мировоззрение Арии, культуру Арии. То есть тут речь идет о том, что мы и дети, то есть это понятие несет нашу культуру, первый элемент, то бишь мы от Творца, Духа. Есть пословица «Нартар вон жингай равзурданцам, а жингай артхуартунца». Нарты произошли из небесной искры, то есть Духа. Ама жингай артхуартунца, артай. Есть Када Касаваси, первопредок Астин был, его звали Саваса, которого Творец творил из огня, то бишь Духа. Речь идет о первоэлементе, прежде всего. То есть арте, ас, понимаете? И то есть мировоззрение, дети солнца, то бишь дети Творца Хуцау. Да, связано это с Всевышним Творцом, речь, ну и все другие элементы, но прежде всего тут речь идет о первичном элементе, главном. Среди других это огонь, дух. А потом имеется в виду нарты качета это, то бишь, как славные наши предки. А какие предки? Достойные, славные и еще какие, то бишь нарты это дети солнца, то есть носители культуры солнца, то есть духа Творца, единобожия. Вот в этом словосочетании все в одном. Как и вот мы перед молитвой говорим «О Хуцау» или произносим после молитвы «О мен Хуцау». То есть выговаривая даже эту фразу, мы говорим это знание о том, как был сотворен мир. Из абсолюта круга совершенного символа, символизирующего абсолют, возник Творец. То есть Хуцау, О Хуцау, Цау, Рацудей, Рабарагей, Рацудей. Цауи. Потом идет солнце, да, это уже более грубая, даже эволюция там прослеживается, да, если подумать. Понимаете, там целая поэзия, философия. А Хуцау это в том числе и мы с одной, как частица этого целого, мы есть нарты, артейскую. То есть о Хуцау. Вначале было слово, и слово было Бог, как говорят, но те, кто так говорит, они не учитывают, а кто это говорит? Человек, значит, сам человек есть боготворец, то есть частица Бога. Люди, ученые изучают бозон Хиггса, они сами изучают глазами Бога, сами же являются бозоном Хиггса. Понимаете, вот это же надо учитывать. Ибо никто не знает расстояние между человеком и Богом. Нету. Где? Покажите пальцем. Никто не покажет. Потому что никто не знает. Кадаги писали точно так же люди, как и Хуран. И никто не... Этому только можно верить. Бога Мухаммед видел. Кто видел Бога? Кто-то скажет, нельзя увидеть. Ну, ангел же был, явился. У нас тоже ангелы в Дзуара, вот где в каждом коме было соприкосновение с ангелами, там был Дзуар построен. Если к Мухаммеду один ангел, Джабраил, да, появился, то у нас в каждом коме. Не просто их видели старшие по их рассказам, я сам видел. Искрящийся свет, я даже объяснить не могу. Понимаете? То есть не путайте поклонение. Сами вот традиционалисты, которые подняли эту тему, типа
возрождение культуры, вот наши соседи, вам нужно понять, что вам все равно так или иначе придется принять нашу культуру. Потому что там есть вот понимание единобожия. Это культура асов, отцов. Кавказ тоже отсюда и, скорее всего, и происходит. Кау, то есть гау на нашем языке это село, поселение. То есть ас, страна асов. Так и Россия, Асия. Цивилизация асов, культура Древней Руси. Вот в чем дело. А вы, вот это и есть идолопоклонство. Если вы не понимаете, что в нас есть вот этот дух осознания своего я высшего, ас или воздан джинат, отсюда же происходит воздан понятие. Понимаете, кто поклоняется Иисусу? А у нас не поклоняются, ну, то есть наша культура, потому что мы сами несем этот воздан джинат в рамках Ахдау. Понимаете, Ахдау джинат. Ахдау мы на русский переводим культура, культра, культ света, это культ света. То есть Ахдау, Ардау. То есть кто такой Иисус был? По сути своей культурный человек, несущий свет. Кто такой Ахдау Гинлак? Тот, кто несет свет людям, нравственность. Здоровый образ жизни сегодня, да, допустим, ведет. Тренируется там, питается правильно, стремится, в общем, нравственный человек. А раньше, если, может, в древности не спорт был, а все вот эти, которые передают ту же суть, только через танцы, допустим. В наших танцах хоровых вся символика мироздания, начиная от крест, от символа О, круг, то есть звука О, до точки в центре круга, который отражен в культе три пирога с его символами крест, другие все символы мироздания. Они отражены в наших танцах. Танцы это тоже спорт, то бишь упражнения, как и асаны у йогов. И называются они тоже, заметьте, асаны. Все они несут символы Творца, принципиальное устройство души и те истины, которые в это вкладываются. То есть, то бишь, что Иисус нес, да, по сути, хоть он, ну, асаны, я не знаю, делал, ну, говорят, у буддийских монахов там был на горе просвещен, может, и делал эти асаны. Но у нас эти асаны, вот и в танцах, это же упражнения, как и йог делает при вдохе-выдохе медленные упражнения, так и в наших танцах мы еще и образуем всевозможные символы мироздания. То есть раздвигая руки, образуя солярный символ. Вот эти все движения, понимаете, они вся эта символика отражена. Это и суть ария, тот, кто несет в мир хаоса порядок. Вот что такое наш Ахдау. А культы и все остальное, согласно этому миропорядку, гармонии, и в материальном мире, как носители этой культуры и порядка, мы несли его на бытовом уровне. Это и делало нас мощными, сильными, порядочными, нравственными, возданными, асами. То есть это наша культура. И никакого поклонения и речи быть не могло каким-то пророкам типа Мухаммеду. Не из-за того, что он неправильный, потому что у нас это и до Иисуса было. То есть все были. В рамках Ахдау все были Иисусами. По сути, несли тот же смысл. Асы, нарты, арты. Вот что такое наша культура истинное единобожие. И мы все были частью этой истины. И никто не поклонялся никаким идолам. А были просто Баракбанта и вот и семицветная радуга,
по типу, 7 цветов, то, от чего мы сотворены. Хуцал в себе ту же суть. Не есть такой кадр, что в каждом слове в хуцал заложен на природной стихии наш первопринцип. Хе – это солнце, и остальные буквы, они символизируют наши первопринципы или природные стихии. То есть, вот как в индуизме, буддизме, помимо того, что есть дух, душа и тело, у души еще 7 тонких тел с эволюцией сформированных до человека. То есть были расы, цивилизации, лемуры, лемурийцы, атланты. И вот так и сформировался человек. Изначально в своей форме он был как дух, а потом приобретал все эти первопринципы. Поэтому не находят останки тех рас цивилизаций, потому что не было у нас тел, по сути. Понимаете? Не было. Костей не было. Мы были какие-то аморфные, в общем. Другие тела гненные имели. Вот, ну, в общем, поняли. Поэтому то идолопоклонство, которое сегодня несут наши соседи, все это хорошо, хотя бы лучше, чем полная арабизация. Каждая религия пытается все под себя той или иной силой. Да, вот как Гитлер, да, со своей идеологией. Просто другие своей разной силой, мягкой силой, политической силой, разными пропагандами, агитациями, через брошюры, через и так далее и тому подобное. Вот так и происходит подмена там. Поэтому надо вещь своими именами назвать. Чтобы назвать, нужно нашу культуру, терминологию, все понимать, изучать. Как я сказал, наши предки знали, что они делали в каждое слово. Они не по мертвой букве что-то, да, как роботы, а понимали. Вот что такое, допустим, да, на примере вот нашей терминологии есть такое понятие, как фарм, да? Просто пример вам приведу. Мы его переводим на русский как небесная благодать. Вопрос, как мы можем понять, что такое небесная благодать как явление? Как ощутить? Как это вообще понять? Что значит небесная благодать? Если мы с точки зрения первоистин, да, во всех источниках, религиях, да, ну, что вот этот ним, и что такое вообще молитва с точки зрения нашей культуры, мироощущений, пониманий, то сам же человек часть бытия есть, да, и это подобно тому, как при пробуждении ты открываешь глаза, видишь свет. То есть, а свет у тебя внутри. Все, что ты видишь, и по квантовой физике с точки зрения. Все, что ты видишь, на самом деле, это ты и есть. Одно во всем, все в одном. А почему ты себя чувствуешь раздельным? Потому что иллюзия обмана, то есть формирование личности, индивидуальности тебя отделяет просто грубая форма. А на самом деле все в своем начале единое. Поэтому такое видение есть. И я это могу только так описать, и молитву в том числе. Красивые слова тут неуместны, если ты как робот произносишь, зачем, куда, кому, если ты сам есть частица Бога или богоподобный, сам есть Творец. Как вы, как я сказал, открываете глаза, видите свет солнца, и через вас это солнце и от вас. Да, вы есть нарт, артас. Вазарда байгалзагу, то есть у вас, да, природа пробуждается, вот эта вся красота, вы видите, вы становитесь как бы добрее, чувство, да, благодарности возникает к тому, что вы, если вы еще и здоровый, ничего у вас не болит, не болеет,
то у вас чувство благодарности, доброты вообще и через красоту, да, чувство прекрасного возникает. И у вас просто сердце такое чувство благодарности. Это у вас вызывает чувство благодарности. Вот это и есть молитва без слов. То есть такой человек, он не будет злым, не будет. Вот это я и считаю небесной благодатью. И вы этот свет видите, вот то, что в это вкладываете, в этот момент, период, да, оно через вас проходит и в окружающий мир. И вот это вы несете и в жизни. Такой человек, он будет более порядочный, сердечный. Вот это и есть молитва, по сути, и кто такой ас, да, через вот, или небесная благодать. Только вот так можно понять как-то, никак иначе. Это к чему сказал? Видите, в одной только фразе, да, заложена какая-то поэзия, какие-то чувства, эмоции, явления, зрелище, жизнь сама есть чудо. Чудо не в рамках христианства возникает, когда там кто-то что-то сказал, они увидели, вау, это чудо, это Бог. Бог есть везде, во всем, везде, это есть все. И ты есть тот, кто ты есть. Я есть то, что я есть, аз есть. Евангелие говорится, вот отсюда есть, Бог о себе сам говорит, что он язычник, аз есть, аз или аз, разницы нету. Как мы не язычники? Мы и есть асы, богоподобные, возданные. Не пускайте, не давайте себя словами манипулировать. Просто понимайте все эти термины сердцем. Да, не оправдывайте. Понимаете, отсюда культура слова, культ света, воздан и так далее и тому подобное. То есть, видите, что вы вкладываете вот в эти чувства, эмоции, да, вот небесная благодать. Фраза-то одна, а сколько там эмоций, чувств. Как я сказал, если в рамках христианства кто-то явление видит, они вау-вау, а сама жизнь, она есть чудо, оно происходит, все это зрелище, вот оно, жизнь, это и есть чудо. Какое еще чудо нужно? Но это опять же манипуляции. Все под чего-то, под что-то одно они пытаются сделать кто-то. Это есть идол. Придумали в рамках религии одного человека идола, идеализировали. И все вот. А это же за рамках любой религии. Если мы говорим о единстве, о истинном единобожии, то у них нет границ. Границы устанавливает сам человек. Культы сами, да, порядок. Люди, общество создают то, чему они ценят, и то, что им приносит чувство. Там. Оно же вот оно. Просто естественно. Вот это и есть наша культура. Естествознание, видение. То, что ты видишь и понимаешь. То, что на сердце вот ты чувствуешь. И оно не нуждается в чем-либо каком-то, кто-то тебе, не спросив тебя, встает и начинает тебе что-то, поклоняйся тому, этому, кому, чему, какой-то шизофреник, да. Ну, я это вообще говорю. Я говорю за тех, кто вас не спрашивает, не понимая нашу культуру. Это может он не понимает и более того не делает ни уважения, ничего с вас. Это ему может надо, что он принял к тому прийти, что у тебя есть. А он тебя в том-то и дело, что не спрашивает. А если ты ему еще скажешь, что ты традиционалист, он, язычник, это значит неправильно. Видите, у них уже автоматически в подсознании вот эта программа. Слово есть, что раз он сказал язычник, традиционалист, все, это значит неправильно, это значит неверный,
А такого убить, это, то бишь, попасть в рай, это нормально, то бишь. Понимаете, как переворачивает голову наизнанку? А кто это определяет? Видите, как обстоят дела? Здесь надо очень думать головой, анализировать очень ну, разные точки зрения, иметь альтернативные писания, чтобы что-то понять в мире. Иначе у тебя мозг не будет работать, мыслит, а он ну, курма, курма. Вот одно слово есть у нас курма. Глухой. Вот все равно, что ты ну, то же самое, надо правильно все понимать, что такое идолопоклонничество. Вот, допустим, у Аскерги, да, у нас есть своя идеология, культура, мировоззрение. Вот кто такой Азия? Путник воинов, да, говорят? Опять-таки, лишь слова. Как это понимать, воспринимать? Как я сказал, наша культура формировалась на воззрениях народа, да. И воины, если бы они не имели культуру, мировоззрения, они бы драчунами были, у них бы ничего не было, ну, искусства и всего. То есть, когда они за границей своей родины выходили, они несли культуру, идеологию прежде всего. Потому что кто их встречал, они должны, ну, они, что они из себя представляют, что за народ. А с такими именами наберите, кто не читал славных предков имена, Мурат Цагараев. С такими именами мы не могли не нести идеологию. А это что значит? То, что у Аскерги, допустим, как путник воинов всех, он, если народ, воины, не знают свою культуру, мировоззрение, идеологию, свои самоназвания, имена, на основе чего они, да, вообще. Я Медес, я Сазон Анджината. Тогда как они могут нести свою культуру, нести в Аскерги, потому что это есть единый дух народа. То есть голова в Аскерге, это посвященный Асата, по мере влияния э, культуры нашей, культуры ассов, да, она же, ее кто несли? Войны, солнечный бог связан с солнечным божеством в Аскерге. То есть, значит, войны, они олицетворяли дух Аскерги, единый дух. А дух, ну, то бишь эгрегор, а дух подразумевает идеологию народа. Алагата, Сартаката, Бурат. То есть голова у Аскерги это Алагата, Аса, духовно-религиозно-культурная прослойка общества. Руки его это Сартаката, войны и Бората, экономическое благосостояние системы народа. В целом они образуют вот этот единый дух в Аскерге. Посредством людей, их ума, их головы, это программа, это информационное наше поле. Оно несет с собой дух. Нету и этого единства и понимания этого духа, образа. Нету и нас, и культуры, и нет. Это не наша история. Это значит, мы с другой головой идеи подключены к совсем другим мировым силам, политическим эгрегорам, умам, которые нам диктуют это все. Понимаете, что мы потеряли? Это я к чему все сказал? Если мы этого не понимаем, то это есть идолопоклонничество. То есть, если мы не понимаем, что такое, что это посредством людей работает, народа, а народ несет идеологию. Если он не знает идеологию, нет образа
этого и понимание, кто где находится, какое его призвание, что в этом системе главное, что второстепенное, куда и стремиться надо, да, человеку по лестницам, да, по иерархической ступени, то вот это вот просто обращение к богам, это идолопоклонничество. Если вы к силам природы обращаетесь, но не бережете посредством ваших рук головы природу, загрязняя ее и другие недостойные дела, поступки, обманываете людей, то вот это и есть идолопоклонничество. Фанатизм, одержимость, то есть невидение в человеке всех этих истин, нравственности, богоподобности. Если вы это в людях не видите, люди в друг друга не видят, а поклоняются своему идеалу, это и есть идолопоклонник. Он в себе этого не видит, а видит только в одном идоле, а не в людях, и люди не видят. Вот это и есть идолопоклонничество. Вот какая наша культура истинная, вот, и зависит она от уровня самосознания, понимания и нравственности человека, непредвзятого, любящего, уважающего всех, любящее сердце, то есть культурный человек, одним словом, то есть Иисус, как в этом. Но опять-таки это было распространено на всех людях нашей культуры. Асы. Я думаю, я сказал на несколько минут зайду. Я смотрю сегодня, захожу, смотрю опять кто-то из наших. Мы не язычники. Вчера тоже смотрю опять под моим постом. Мы не язычники. Я ему объясняю. Мы язычники. Просто не путайте это с идолопоклонничеством. А почему они так говорят? Потому что оправдывают свою веру другим. То есть у нас, то бишь, тоже единобожие. А надо же мировоззрение понимать. Оно отличительное. У нас веры нет. Верит тот, кто не знает. А тот, кто знает, ему верить не надо, потому что он знает. Если кто-то верит в Бога, то самое явное отличие нашей культуры, языческой, асов, от аврамических, то, что нам верить не в кого, потому что тот, кто знает, он видит Бога. Потому что наша культура дает ему это ясное понимание, кто мы такие и частью чего мы являемся. Мы видим Бога. Это ху цау, свет, видимый вот через солнце объект, и его дух, то есть то, что мы видим, это более грубая материя, оболочка, есть дух. И этот свет посредством, да, материя, свет, оно пронизывает все первоэлементы, природные, стихийные царства, через зрачок наш. И отражается. То есть Солнце на самом деле все это мы и есть. И согласно квантовой физике. То есть мы видим Бога. Ху цау, цауи. А ты, в свою очередь, хорма цавесома. Не в прямом смысле ты идешь к Солнцу, а Солнце к тебе. Цау. То есть одно единое. То есть это одно и то же. Просто это более большая составная часть. Это ты и есть. Понимаете? Это тоже сложно представить, понять. А за материей ничего нет. Это и есть то, что называют абсолют или то, чего нет времени, начала, конца. Это и есть вечность. Понимаете? Две стороны одной медали. Вот это единобожие. И мы это видим во всех, во всем, в каждых людях, в мусульманах, в христианах, везде. Это часть Бога. Они что делают? Из-за того, что в корне не знали нашу культуру мировоззрения. По-видимому, может, потому что потеряли или что было, я не знаю. Но по факту
Если у нас это понимание есть, а кто-то нам начинает, не понимая нас, наше чувство знания, видения, ставит, приходить, не знаю, говорит нам, только один лишь Бог истинный, и так надо называть, именно на арабском. Или это как? Мы такое делали, делаем. У нас это было. А тот, кто нам принес, это новодел. К нам, от нас взял нашу идею, переделал, и наше же нам свое начал навязывать под другими именами. Вопрос, кто идолопоклонник, у кого правда? У его носителя? И что происходит в итоге? Они, не спрашивая нашу культуру сегодня, да, большинство людей, они начинают нам, то бишь, от имени Бога определение давать. Прими только одного истинного, именно надо называть по-своему. Это кто определяет Бога? Где его края? У нас мы по-своему называем. Кто определяет? Значит, получается, если мы на своем языке называем Всевышнего, да, Хуцау, он что, не один Бог, что ли? Кто определяет? То есть они вроде говорят, Фред, какие мы полубоги, а сами мне дают определение, во что, как мне Бога называть. А вы кто, боги, что ли? Ну, так и же и получается. Бог надо так делать, то бишь, а ты кто, Бог, что ли? У нас свое, почему по себе вы измеряете? Уровень ваш свой. У нас нам Бог наш, у нас Хуцал нам он ничего не говорит, называя и так, так и так. У нас он был и до ислама, и до зороастризма. А навязывать нам кто пришел опять? Не мы же. Вот и судите сами. Ну и опять-таки по причине вот политики большинство это и не надо, они в это не будут, они уже вникшие, ушедшие в нашу культуру. Какой араб или еще какой-нибудь с оружием будет, он уже в этом, представляете, в каком положении. Так, я все, я сказал. Я надеюсь, вы поняли то, что я хотел сказать. Я немного прикрылся, у меня опухшее лицо, если честно. Здесь, может, не видно, но у меня процедуры, я просто решил процедуры сделать. У меня все лицо на самом деле очень красное. Давай спарринг сделаем. Иди в кикбоксинг там делай. Ты куда зашел? Спарринг партнера искать. Так, вопросы есть, и я отвечу на... Вот то, что я сказал, у кого-то вопросы есть? Наша культура, наша, вот, все ясно должно быть в наше время понято. Мы должны знать, чему следуем, что ценим, что главное, что человека делает счастливым. Вот так и должно все выстраиваться, а не какие-то мистики, оккультные, магические какие-то. Это все есть, но если вы точно не знаете, это опасные темы, туда не лезьте. Обычно туда залезают какие-нибудь те, кто в жизни себя не находят. Это жизнь для того, чтобы место силы, найти свои потенциалы, развивать в этой короткой жизни.
счастье в предельно во всем простом. И это через труд. А те, кто не хотят трудиться, не хотят жертвовать собой, своим трудом, развивать потенциал, они, как правило, уходят куда-то. И наркоманами большинство хоть и независимые от наркомании, но зависимые от шизофрении в другую степень. Они хуже, чем... Короче, и без косяка они, их голова... То, что люди, большинство не курят, не пьют, это еще не значит, что они нравственные или еще. Ну, ни в коем случае пить-то это у нас табу должно быть. В нашей культуре асов, спиртные, все надо наотрез. Не то, что спиртные, полуфабрикаты, все это, от них надо отказываться. Это запрет. Если кто-то хочет быть асом, вам надо отказываться. Ну, не резко, постепенно. Резко ничего не начинать и не бросать точно так же. Постепенно, с пониманием, с осознанием. Полюбить надо это дело. В привычку ввести. И так до самой смерти. Подобно тому, как умыться, поесть. Вот надо, ну, если мы хотим массами быть, а не осхопилами и всякими. А ну, сейчас Андрей Спро. Фред, лично желаю здоровья, лечись. Но ты двоедушный лицемер. Тогда я советую тебе больше. Вот вы много говорите, что-то. Совет, чем совет? Что сказать сами ничего не можете. Учи это, то, это. А что учи? Что это? Я ни в чем не нуждаюсь. То, что мне надо было узнать о нашей культуре, обо всем, надо было, я знаю. Вам надо будет, я скажу. А ваши советы мне, ну, есть умные, да, люди еще, ну, мне самое главное, надо было основы, базу понять. А это самое главное. А все остальное это уже просто есть то, что на чем строится все остальное. И вот я понял основы, базы. Вот мне, а это уже от людей зависит. Если вы соль курите или сахар курите, я не знаю, что вы там курите. Судя по тому, как вы выражаетесь, вы, наверное, обкуренный. Вы же постоянно пишете соль, что я курю, это вы, наверное, курите. То есть нормально, что сказать вопрос вы не можете поставить корректно. Что вы, ну, что вы имеете в виду, что я бред несу, а в чем бред? Вы за свои слова ответить не можете. Ну, если вам надо доказать что-то или хотите, что-то не понимаете, или ну, что вы хотите вообще? Мне что-то доказать или в чем у вас проблема? Тогда скажите, я объясню. А вот мне эти делать советы какие там.
То бишь вы хотите сказать, что вы умный там, а в чем? Вот я то, что сказал, что вы можете сказать. Просто я не готов сейчас в данный момент подколом каким-то. Ну, Фред, вопрос тебе, когда у вас праздник ночи? Черта обычно после Нового года, я даже, потому что я в своем доме не исправляю. Ну, это, вот видишь, ты имеешь в виду, что это неправильно. То бишь ты хочешь сказать, тот, кто справляет, он черт или неправильный какой-то. Посмотри, сколько... Ну, обычно так говорят исповедующий ислам. Но вот посмотри просто, 1000 выкриков Аллаху Акбар, а сколько в мою сторону оскорблений. При том, что я никогда не позволил, при том, что я не мусульманин, никогда не позволил. Наверное, больше, чем вы, мусульмане. Потому что, как пророк Мухаммед сказал, я пришел сюда, чтобы довести нравственность до совершенства. Вопрос, кто из нас нравственный? Однако вы скажете, что я кафир, да, какой-то, а вы истинные. А в чем ваша истина? Почему меня, что ли, я читаю вот ну, ислам, чтобы меня сдерживали, да, вам в обратку оскорбления кидать. Я же этого не делаю. Вот вопрос, что меня держит? А? Вот вам и весь ответ, кто такой ас. Если вы это зубрите там что-то, то у нас это в сердце. Это есть культурный человек, богоподобный. И мы не нуждаемся читать еще в чем-либо. Так кто из нас истинней? Вы же на своих глазах тут видите, как 1000 выкриков фанатичных, а ведут они как себя, не спросив, не зная нашу культуру, не тактичность проявляют, не вежливость, не уважение по отношению к человеку. В чем ваша истина? Это что, ислам так учит? Я такое не знаю. Я знаю девочку мусульманку, девушку. Ну, я просто пообщался мне там, ну, это не... И она точно так же, вот то, что я говорю, она поддерживает. И сколько я не пытался уломать, ну, в хорошем смысле слова, то бишь сказать, ну, религии же разделяют. Я привожу факты, вот как вы пишете там, как, ну, что оскорбляете, что войны нет, она говорит, это не мусульмане. Мусульмане себя так не ведут. Значит, это неправильный ислам, там, где вот оскорбление туда. Но, опять-таки, я всегда так отвечаю. Хочешь не хочешь, политика была, есть и будет, и религии разделяют. Потому что большинство по невежеству, они так и думают, что даже при слове традиционалист, то это неправильный, и все, автоматически чаще стадные реакции бывают. А еще за этими какие-нибудь силы, которые политические, своих ну, намерения какие-то неблагие, они будут использовать еще какие-то маневры, манипуляции, их 1000, подставить, подло сделать человеку сколько угодно можно. Поэтому я все равно на своем настаиваю, что религии разделяют. Этому 1000, миллион тысяч фактов. Даже то, что вы пишите, вот я говорю, когда о своей культуре мне начинают говорить, прими только одного единственного Аллаха. Даже это говорит о том, что разделяет. Это вы сами разделяете. Потому что неужели вы не знаете, о чем речь идет?
Раз получается, а меня это задевает, потому что мы по-своему на своем языке называем Всевышнего. А вы заходите, вот, допустим, я в мечеть зайду или вообще, не в мечеть, а вообще. Вижу, что мусульмане в тюбетейке, вот мусульман-то, я ему скажу, он будет о исламе говорить там где-то с кем-то. Я к ним подойду и скажу, прими только одного единственного хуцау. У нас такого в принципе нету. Нам принимать нечего, потому что мы принятые. Мы вот есть такие, наш Бог, он вот. Кого принимать? Это кому-то еще что-то надо принимать. Нам не надо, потому что у нас свое мировоззрение. Я об этом не буду повторять. Но это точно так же. А вот вы так и делаете. Значит, это говорит о том, что вы не понимаете и думаете, что мы нуждаемся еще в принятии чего-либо. Зачем? Это что, два-три Бога? Два Бога получается? По вашей логике. Если вы знаете, понимаете, что у нас хуцаус, мы посолим, зачем нам еще надо говорить на другом языке? Учить арабский язык. Я вот это не понимаю. Вот это то же самое. А вы так и делаете. Прими одного, а у нас что? Что-то не... это и говорит о том, что вы не признаете нашего Бога. Потому что у него нет краев и концов. Его признавать по сути не надо. Но вы так создали, что одного, это есть идола поклон. Вот это есть идол. Вот вам и доказательство. Что наш Бог, он не имеющий границ, мы часть его. А вы еще кого-то начинаете. Прими одного. Кого еще принимать? Если он есть все. Еще одного надо, что ли? Кого? И когда человек начинает что-то гнать, это же шизофрения. А что это? Вы же пальцем показать не можете и не покажете. Потому что, где, что, где, когда. Никто не может показать то, чего не видит. А почему не видит? Потому что там есть одно слово – вера, уводящее от того, что есть. А если это есть все, значит оно такое, какое оно есть. И вы в этом-то и прокалываетесь, что вы наоборот от Бога уходите. Он у вас где-то, а не там, где он есть. А если вы говорите, что это есть все во всем, везде, если вы так говорите, то это есть вот он, вот где еще. А говорить о том, чего нету, я не вижу, я не знаю. Значит, кто-то придумал еще что-то, да, одного еще какого-то Бога, для кого-то. Может, они не понимали. Это говорит о том, что они не понимали наше однобожие, единобожие. То есть не одно, а едино. Мы часть единого. Наверное, они не понимали, и надо было им придумать одного Бога. Там одним арабам одно, другим другое, а нам это, еще за исключением то, кому это надо, да. Но опять-таки оно должно вести к тому, что Бог есть такой, какой он есть, да, на перспективу. А эту перспективу открывает наша культура. Я ее более глубже понял через живую этику Агни-йогу, теософское общество. Его тоже не все поймут. И не дано понять. Подобно тому, как первоклассник не может воспринять 10 уровень, класс. Здесь то же самое. Вы можете там 1000 книг почитать, курма. А так, еще раз, уважение ко всем религиям, каждому свое.
Я ничего. Просто я тот человек, который из-за того, что другие лезут, что-то нашу веру на нарты возгордились, против Бога пошли. Откуда-то этот бред несут, неизвестно откуда, от кого. И человек просто себе начал задавать вопрос, откуда, дай-ка я разберусь, да, дай-ка я пойму, что наша культура из себя представляет. Вот когда я много что понял, вот я поэтому и ответы. Не из-за того, что я намеренно там. Религии нужны. Все для сравнительного анализа, они нужны. Но мое предубеждение в том, что у нас свое. Не надо через нее перепрыгивать и оправдывать свою кому-то. Это их уровень. Вот в чем наш глубокий косяк. Ну, нужно учитывать, что мы были политически зависимы, поэтому мы вынуждены были. И оно к нам ближе было, христианство. Поэтому и принимали. Что политически есть или выгоднее нам было, мы принимали. Но приходят же другие времена, нашего времени, когда мы уже должны задуматься о том, чтобы не ассимилироваться, не потерять свою самоидентичность, свои корни, культуры. Мы уже должны принимать чисто свое. Это мое чисто предубежденное мнение. К себе надо вернуться, чтобы через свою историю, не зная свою историю, вы не поймете глубинных причин, механизмов нашего поражения и т.д. и т.п. Потому что религии были зависимы от завоевателей, от политики часто. Были, есть и будут, поверьте мне. А то, что типа в будущем то-то придет, какой-то пророк, что-то волшебная палочка, это все для дураков. Нам нужно здесь и сейчас сами себя формировать, как формировали себя наши предки, отстаивали свою историю, честь, народ, все свое сохраняли, свою культуру. Вот что чисто принципиально. Тут не время тогда, когда что хочу, что и принимаю. В итоге у нас хаос, ассимиляция, невзаки рох канан, на культура, на истории на зону, сонарта канца ойдерна берет на зону, там сказки танца. То есть такое восприятие, это говорит о многом. Поэтому пришло время, когда нам принципиально надо к своему возвращаться, изучать свое, все свое, свое. Андараса Манакаши. Махшин Садин Таесан от своего, может, великодушия, от своего истинного, то, что наш народ именно поэтому, это факт того, что истина едино Божья несет, и мы поэтому все принимаем как бы. А другим это не надо почему-то. Араб почему-то нашу культуру, если узнает, он не будет астинский учить, он не будет менять Аллаха на Хуцала, не будет. Понимаете, в чем дело? И вот так мы теряем свои корни. Манамачевая оккупация, все остальное, это отказ подразумевает от рода. Зачем нам предки? Бог один. Зачем нам земли? Бог один. Зачем нам это? Бог один. Вот до этого, да вот как подмена происходит. А потом, глядишь, языка нету. Потом, глядишь, там дети, поколения не говорят, да, это неправильные язычники. И все, нету, пропали мы со своей культурой, нет у нас как народа. Понимаете? Поэтому нас не проведешь.
Так, еще что я хотел сказать, я собирал, сейчас я тут счет не оставил в описании, а в этом профиле, на канале у меня сверху счет. Короче, пока там 30, очень еще не набрал, до 50 надо набрать. А потом вот разыграю картины свои, 3 картины среди осетин. Как я сказал, день назначу и вслепую выпишу, вот кто мне на счет прислал, выпишу, вырежу ваши инициалы и вслепую в прямом эфире разыграю. 3 картины там. Артефакты, 2, это масляная работа и 2 графики Мурат Гаси. А потом дальше еще буду разыгрывать. Я решил вот так разыгрывать, потому что я картины, ну, среди тех, кто поддерживает, а картины я тут не могу продать, они заполнены все наши магазины, и никто мне помочь не может реализовать их или выкупить и где-то продать. Короче, очень плохо. Так, если единичный кто-то купит, но, в общем, искусство тут не ценится. А так, если кто-то, у кого есть возможность, допустим, купить картины и где-то их продать, то я буду только, вы мне поможете с финансами. Как я сказал, у меня сейчас картин, которые я не продаю для наследия, для музея. Вы только найдите это место, помещение, чтобы я вам подарил его. Есть проект, все, и все готово у меня для развития культуры и для того, чтобы знание, дух предков передавать. Все это есть через помещение. Найдите. В Южную Осетию я написал там председателям, другим. Мы посмотрим, да, с организацией. Ну, уже что-то давно не отвечают. Ни да, ни нет. Неопределенно. Но если где-то есть какое-нибудь общественное место, именно там, чтобы смотрели за ними, это тяжелый труд, не халам балам. И просто помещение. И вам, чтобы дети приходили, смотрели. А так есть часть картин, которые я продаю, и мне надо их как-то или продать, или реализовать. В общем, мне самое выгодное, если у меня вы купили и где-то продали. Потому что их под реализацию тоже магазины все забиты картинами. Там и мест нету у нас, и продавец тоже большую цену на них ставит. А где-то в России, может, в Европе, не знаю, сейчас что вывозить. Я продал несколько раз в Европу, в Данию, помню. В общем, вот так. А так все готово. Я всегда готов в плане вот показать свое искусство, выставки туда. Выставки мне тоже. Просто мне надо помещение одно, чтобы их повесили, они висели. А так их развозить, увозить. Представляете, в Цхинвал, чтобы повезти через границы, это сколько дел там. Они тоже надо же бережно эксплуатировать, потому что рамки тоже хрупкие могут, много, мало ли чего. А туда-сюда постоянно тоже, если вот одно помещение, и мне будет уже на душе легче, что я вот то, что сделал, труд, они не пропадут, а где-то для пользы будут висеть. Я с них деньги не прошу. Это если правительство так поддержит, потому что я не богатый, ну, душой-то этот, ну, мне что же, я же не воздухом. Для подстраховки, что это мое дело, мое призвание и работа.
И чтобы у меня проблем не было с деньгами, мне, конечно, поддержка нужна. А так идей хоть отбавляю. У меня были средства, сейчас бы совсем по-другому было, это 100%. Все упирается в деньгах. Допустим, конкурсы для молодежи делать там, талантов выявлять, объединять, постоянно вот в таком движении, вот давать им возможность развиваться. Вот только в таком как-то объединять людей. И вот в плане идеологии Нартиады то же самое. Образ нужен. И во благо чего, во имя чего, все это через одежду, через архитектуру, все надо это отображать, наш дух, нашу культуру. А для этого деньги, деньги. Почему-то для каких-то таджиков опять, или кто они были, не знаю, Крокус, да, опять миллиарды находятся моментально, чтобы они теракты сделали. А тут человеку для культуры надо, и одного даже миллиона нету. Это что такое? Для культуры своей. Ну, соболезную родственникам Рохсагонта каменца чедуйнеенца. Шен Рохсагонта чината балцонцоме. Саната забахай кутрацонцо хана бунш цауратат на қаврашин на хорда кадестамон базучин халаруанта. Злой грузин это вас даже дан на карте нету 19 века. У меня вон прямо карта есть, где он откуда эти карты берет. Короче, ненавистник какой-то к нам, он ненависть какую-то имеет. Что-то пытается, старается в нашу сторону. Как правило, все это смотрится. Время зря теряет и все. Смешно на него смотреть. Все давным, все вопросы закрыты в плане и аланства. Даже мне, честно, противно даже упоминать. Кому я должен доказывать, если я сам знаю, кто я такой. И мне тут какой-то злой грузин типа будет по 3 часа сидеть и что-то объяснять, кто я такой. Да кто ты такой? Это тоже подтверждает их вот злобу, не еще какие-то моменты. Зачем мне что-то доказывать? От этого я не менее Аланом не стану, если не более. Более, скорее всего. А то, что они там манипулируют словами, там, вот я договор, ну, не знаю, вот меня смотрит ДНК Генеалог, Спартак Занати, может, мы сделаем совместный эфир, и он вам по ДНК подтвердит. А вот эти всякие злые грузины и другие, они, кто они такие? В плане истории, что они, ну, так фантазировать сколько угодно. Типа Гульнары Захаровой. Что это такое? Или Плату Артем со своим Захаровым. Вау! Нашел он, кто нам докажет, что мы не Аланы. Захаров какой-то. Или другие там.
Ингушский солярный знак у тебя за спиной. Где тут ингушский ты видишь? Похож, да, но не ингушский же. Во-вторых, это символ культуры ариев. А вы же кричите, мы мусульмане там. Так вы арийцы, асы или мусульмане. А так можно все что угодно изобразить, не зная смысла их, что они несут. А это символ именно с точки зрения ислама, это символ огнепоклонников. Вы огнепоклонники? Хотя, опять-таки, и мне никто не скажет, что это символ Творца. Скажет, что, насколько я знаю, ингушей это символ. Может, я тоже ошибаюсь, но скажите, символ солнца? Ну, сам знак, вот как у ингушей точно на склепе Дегорском есть. 7 века я вам показывал в артефактах. На Дегорских есть. Именно вот как у ингушей. Это что, ингушский символ, что ли? Единственное, у них, если он распространен, то опять-таки там, значит, аланы там. Но это же опять наши. Да, вы находите гаплогруппу Г2 там на территориях, допустим, Ингушетии. Это аланская, это астинская. Солярные символы – это символы нашей культуры. Мы носители этой культуры. Я от вас никогда ас не слушал, не слышал. Да, у вас есть традиционные вот эти всякие тоже праздники. Марху, на Марху, там еще какие-то у чеченцев, Дели там. Ну, в общем. Но это опять. Вы же поняли разницу между то, о чем я говорю, о единобожии? Вы же так не говорите, я от вас не слышал, что это единобожие. А просто вы это говорите, что у вас традиционно это язычество. И в то же время есть те, кто критикует ислам. Ну, а тогда какая разница? Лучше тогда единобожие это, ну, лучше тогда ислам принять там, единый, один Бог есть. А вот именно наша культура, она отличается, и это не поклонение кому-то там конкретно, не понимаешь, что ты часть, вот то, о чем я говорю. И не аврамический вариант, и не тот, и не другой. Это то, что мы называем единобожием, истинным. То есть это и ислам, и язычество, можно сказать, в одно. Но вы же так не скажете. Ислам это аврамическое, это одно, а язычество это другое. А у нас именно одно во всем, все в одном. Пантеизм, ну, и то, опять-таки, помертвое слово пантеизм, можно сказать. Ну, вы же поняли. Иристон от слова иристан. Вот то, что я перечислил, ахдаугинлак ардау надартхашитой, то есть несешь свой свет, то есть культурный человек, культра, культ света. То же самое иристон, иристам. Свет мы несем, или стам мы есть, свет мы есть, ир мы есть. Речь о первоэлементе Духе Творце. Земля Иристун, земля Иордания, суть одна и та же. Священное место Иордан, Ирдон, там, где был крещен Иисус, Ирдон.
Ирд, Дон. 1, 2, 3 обратно, Ирд. А на астинском Евдуарта тоже арт, то есть огонь, дух Творца. Или гора Хирмон в Иордании, где, да, Хирмон, дух на нашем языке Мон. Все это говорит о наследии ариев, то есть культуре, ее распространении. А кто нам это все разрушил? Правильно, арабы и другие. А потом еще говорят, мы какие-то неправильные. Конечно, неправильные. Потому что наша культура, их культура для всех, а наша культура почему-то не для всех была. А ну скажи, что я сочиняю. Ты только можешь сказать, что ты несешь. И что, как на это отвечать? Что я несу? Что я сочиняю? И зачем пишете? Если что-то хотите сказать, скажите. А если не понимаете, скажите, я не понимаю. Или спросите, а вот так писать зачем? Что я сочиняю? На основе чего ты так безосновательно говоришь? Просто чтобы сказать или с каким побуждением? Для чего? Зачем? Если не понимаете, лучше на замке держите. Еще там улыбки, смайлики какие-то делайте. Что это такое? Холхоев, ислам Холхой, вы позор Кавказа. Да, поэтому вы у нас историю, да. То есть не ты, а ваши историки у нас воруют. Поэтому, да, своей истории почему-то им недостаточно. Поэтому вот это вот достойное дело, да. Все не заметили, все и к нам же лезут, к нашей истории, не понимая ничего. Раз мы ос стали в какой-то период, значит мы не асы. И вот этот один повод им дает манипулировать. Представляете? Если вы такие, вот мы позорные, вы такие нравственные, ну почему вы себя так ведете? На таком языке пишете. Не знаю человека, не знаю культуру. Вот это что ли достоинство, что ли? Что-то я не вижу. Или ваша Гульнара Захарова. Я думал, это какой-то любитель, а тут оказывается все историки там на этой волне. Скиты дан, скита сарматы дан. Насчет чего мы позор Кавказа? В каком таком? Вот чем вы вот можете сказать лучше нас, допустим? Даже вот сейчас на войне или еще когда.
Астины, Михаил Миронов, Астины, держите своих обычаев и устав, вы не иудеи, зачем вам? Герта, Кай Вассерн, клянусь, откажусь от этой истории, которая связана. Фред, в итоге гончий. Фред провел бы бой с Артемом Плато. А я вам что, этот что ли? Что, собак стравливаете? Или что вы хотите сказать, что если он меня побьет, допустим, то значит я не прав или что, унижен буду? Какой бой? Вы что, этот? Я вам что, собака, чтоб меня стравливал? Этот бой? Зачем мне бой с Артемом? Чей кайф мобалкан-то, я не пойму. Что и что это, да, ну, что, бой, что даст? Шоу, что ли, или ну, что, какие проблемы он решает? Наши проблемы он решит, этот бой, какие-то? Или наш бой должен решать какие-то проблемы? Я вот это не могу понять. Уже мне и в группе тоже говорят, бой. Какой бой? Вы о чем? Я, если надо за правду, ну, это уже, как бы, если вы хотите сказать, тот, кто выиграет, ну, кто проиграет, он унижен будет, его достоинство унижен, вы очень глубоко, это детский сад. Если у тебя есть правда, ты должен до конца идти и убить человека. Какой бой? Вы что думаете, я до позора опущусь и буду, да, я проиграл, я, значит, правду свою. Правда, если она есть, ее нельзя победить. Она не дракой, ничем не доказана, она не может быть унижена. Я же вам не драчун какой-то. И вечно мне какие-то эти делают на слабо, типа. В лицо скажешь, сможешь сказать, что я вот здесь говорю ровно то, что кому надо встречусь, я ему скажу. Соберите всю свою армию, я лицом, мне зачем, при чем здесь это? Я открыт, в отличие от многих блогеров, свое лицо, вот оно. Какой я есть, такой я есть. Не моя правда, она со мной. И мне главное перед самим собой быть честным. И, как говорят, перед Богом. А завалить меня что стоит? Тем более за деньги сейчас продажных много. И дальше что это решить? Мое слово сказано, она никуда, она из... Люди, кто за мной стоят, они, если не я скажу, тысяча таких, как я, они скажут. Пока еще останется хоть один настоящий Астин, он за меня скажет он. А если всех уничтожат, то перед Богом же надо будет отвечать. А так уничтожить не проблема. Вот арабы же нас тоже так. А правда у кого?
Осетины единственные, кто сохранили свою культуру, поэтому злятся соседи. А чё им злиться? Злятся слабые. Если бы у меня была, я бы не был осетином, а был, не знаю, кем угодно, я бы этим гордился и доказывал, что я ничем не хуже других. Цыгане, а еще кто-то. Потому что у каждого есть достоинство. Главное, чтобы оно не подлое было какое-то. Вот. А если человек нравственен, вот это и есть истинное достоинство. Нравственность, человечность, добросердечие, вот все. Вот у того и есть сила. И не важно, кто ты по сути. У нас, что ли, дураков меньше? Миллиарды. И у всех, у каждого народа эти дураки есть. Нет, дураков вообще нет. Потому что всему есть причины. А над ошибками все учатся, получают опыт. Порой тех, кого мы называем дураками, мы на их примерах тоже учимся. И есть те, кто мы есть. Если бы не они, мы бы не были те, кто мы есть. Поэтому дураков нету. Нету идеалов, то идеала нету вообще такого понятия. Что такое идеал? Нету идеал кто такой. Люди разные. Чтобы сохранить свою веру, надо быть воином. Почему? Вера и воин причем. И религия, вера. Вера во что? Что именно? Не путайте вера, религия, воин там. Что за нескладные у вас? Герта, для меня 1000 раз важнее быть мусульманином, чем каким-то аланом и греком. Вот ты доказал, что когда ты принимаешь ислам, это отказ от... Почему именно? Причем здесь Аллан и история? Это твоя история. Как ты можешь от себя отказаться? Потому что ты — это твоя история. Если бы не твои предки, которые защищали себя от завоевателей, тебя бы не было. И Алан не был. А тот, кто говорит, зачем мне Алан, это уже невежественный человек, который отказался от своего рода. А важнее для меня э, ислам, чем аланство, то есть предки. А при чем здесь это? Это вообще не сопоставимо. Потому что мы — это наша история, а в нашей истории Бог всегда был. Причем здесь, вообще, понимаете, о чем вы, что вы говорите вообще? История на своем месте, а вера, на своем месте. И не надо говорить мне история. А если вы так говорите, так большинство, вот говорят, и вот вам и факт, это отказ от своих корней. Зачем мне наши предки, зачем мне это и то. Значит, их религия, течение пропагандирует, что... А кому не нужна была наш народ и наша культура? Тем же арабам, которые исповедовали ислам и пришли завоевывать нас. Конечно, им не нужны были аланы. Только теперь это не арабы-завоеватели говорят, а вот такие люди. Мне не нужны аланы, мне нужны это, мне нужен ислам. Как это понять? Ты кто? Если б не было твоих предков, наверное, ты бы арабом или кем-то другим, да, с другим названием был.
Однако ты почему-то осетином родился. Ну, может, ты не осетин, но другой нации. Но ты же в своей национальности родился. У тебя своя национальность, у тебя есть свои традиции. Если б не они, ты бы не был тем, кто ты есть. И ты бы был, наверное, ислам, если важнее, ты бы, наверное, твои предки бы, ну, все бы роботами были. Или... Это невежественное суждение. Вот так и большинство уходят от себя, от своих корней, культуры, истории, от всего. И а таких, как правило, потом легко агитировать, зомбировать, делать из них террористов, смертников, потому что они на все пойдут, и у них уже ничего святого нету. Вот за того-то бьешь, в рай попадешь, он вон традиционалист, язычник, он неверный, типа зомби, зомбированные. Поэтому я говорю, надо своей головой думать. И всегда вопросы. Вы же вопросы не задаете, а начинаете слепо верить всему. То есть под впечатлением, внушением вы начинаете верить. И уходите, а ко всему остальному начинаете предвзяты быть. А тут же надо думать головой. Ум для чего? Значит, тоже Бог дал, чтобы думать. К тому, что тебе кто что говорит. И надо ставить вопрос ребром. Если вы не понимаете, тогда так и говорите. Что я не понимаю. Неважно, кто это. Сегодня любой может за деньги все что угодно. Каких-то третьих лиц поставить там, якобы богословы какие-то. А кто это? Вы же не, ну, кому доверять в наше время? Поэтому спрашивайте. По крайней мере, Бог ближе к вам, а не к кому-то. Нет, никто не может ему дать определение, пальцем показать, расстояние показать. Перед Богом все равны. В каком смысле ты это имеешь в виду? Зачем это надо, допустим? Что значит перед Богом и все равны? В каком смысле? Кто это сказал и в каком смысле он это сказал? Перед Богом все равны. К чему это? Вот жизнь, вот бытие. В чем мы равны? Мой ум равен твоему уму? Или что? Перед чем? Кем? Что? Где? Когда? Не хочу я в эти шизофренические эти. Я же вам говорю, то, чего вы не можете сами интерпретировать, не... В прямом смысле слова перед Всевышним мы все равны. Как это в прямом? А Всевышний что такое? Как в прямом? Прямой Всевышний, вот прямо вот Всевышний это кто такой? Ты сам что сказал, понял? Не на личность принимай, просто сам понял. Вот ты сказал перед Богом, и Бог что такое? У тебя есть понимание этому вообще? Что это такое? Ты спросил с кого-нибудь? Ну, сказали-то сказали, ты почитал, а понимаешь ты это как? Что такое Бог? Простой вопрос, о котором вы говорите. Если вы не можете объяснить, значит, вы несете бред. Никому не понятный. Вот я, допустим, не могу понять. Вот я тоже слышал, допустим, почитал, Бог один. Я вас спрашиваю, а что, как это понимать? Можете объяснить?
А ты за языком следи. Ты куда зашел вообще? Кому так говоришь? Баран ты или кто ты? Салам. Байрай. Азамат. Дерцут Байрайгова. Здравствуйте, меня зовут Абобус. Обус. Прямо так и зовут. 1480 лет. Исмаил Чоршамбиев, иди шапку. Ты кто такой вообще? Вообще ты кто такой? Иди-ка ты в черный список. Ольга Шевандер. Правильно я произнес? Привет, здравствуй. Я впервые слышу об этой вере, что оно представляет из себя, какие у вас есть боги. Заранее приятного вам вечера. Вам тоже благодарю за вопрос, Ольга. Ну, называем ее, я ее Ас-Дин называю, нас ее Ахдал называют, Ирон-Дин, Ас-Дин. Культура асов, одним словом, древнейшая культура, которая была распространена и на Кавказе, и на Древней Руси, в Древнем Иране. В общем, до зороастризма, до ислама и всех религий ныне взятых. Ее осколки зороастризм, веды, ригведы, там все. Ну. И мы ее в своем, вот мы с Тиной несем эту культуру. Боги у нас, пантеон богов, самый главный, единый, мы называем Хуцал. Ну и остальные Вашкирги, Ватсила. Кстати, у чеченцев сила, по-моему. У нас Ватсила, у них сила. Схожие есть, да. У дагестанцев, именно я не помню каких там, тоже Гуцар. А Хуцау связан опять, как у ариев, с солнцем. То есть солнце, опять дух Творца, речь о Творце идет, первоэлементе. Не, мы не иранцы, к вашему сожалению. Бог един, и как есть разные языки, так и Бог называют по-разному, но Он един. Что значит един? Вот то, где вы это почитали, вот что, ну... Дело в том, что написано по одному, а интерпретации разные. Что для одного Бога, для одних Бог вот так говорит хорошо, для других, допустим, для их Бога наша культура с нашим Богом, она неправильная. Как это Бог един? Вопрос. Вопрос, как это Бог един, если для мусульманина, который придерживается, допустим, ислама, надо вот именно по предубеждению делать, как мусульманин, наша религия чужда с нашим Богом. Как это значит Бог един? Ну, ты-то можешь сказать, да, Бог, а что такое единство Бога? Можешь сказать своими словами?
Можешь своими понять, вот как ты это понимаешь, можешь сказать, что такое единый Бог? Вот ты же откуда-то это почитал, а что в твоем понимании единый Бог? Ну, а если с точки зрения религии сейчас рассуждать, тогда Бог не один, он разный. У одних его по одному называют, у других по-другому. А если ты хочешь сказать просто разные имена одного Бога, это тоже неправильно. Ну, что значит один Бог? Если одна культура нашу культуру не воспринимает, считает неправильной, тогда как в рамках нашей культуры у нас тоже есть Бог один, понимание этому. Но кто-то решил, что у нас неправильно. Как так? Лишь потому, что я не на арабском говорю, или что? Или Бога не Аллаха называю, поэтому он неправильный, что ли? Кто сказал? Поэтому я все вот эти фразы, если человек не понимает сам, что он говорит, а говорит так, может и попугай научите Бог один, он тоже будет говорить. Дальше что? От этого вы больше узнаете или что? А на каком языке говорил Иисус, а вы не знаете? Или, это не мне. Генри Горов. Единобожие– это поклонение лишь одному Господу и не предавая сотоварищей. Ну, видите, вы, значит, есть идолопоклонник. Значит, с точки зрения вашей рассуждения, ты определяешь, кому надо поклоняться. Что значит сотоварищи? Значит, это какая-то личность, у которого еще сотоварищи могут быть или что? Или ты можешь показать, где он, кому надо, именно одному этому, где? Покажи. Пальцем покажи, чтобы я увидел, о ком речь идет. И которому сотоварищей нельзя придавать. Ну, еще, оказывается, сотоварищи. Где вы это все берете? Откуда? Ну, написано, понятно, но понимание у вас, ну, как вы это понимаете? Кроме того, что вы почитали и все. Не имея чувства любви, как вы можете кому-то навязать это чувство любви? Люби, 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 люби. Что, как, а что это такое? Как, какие чувства это? Единобожие– это поклонение только одному Богу. Покажи, покажи Бога. Где этот один, вот о котором ты говоришь? Вот я хочу, вот ты говоришь один Бог, покажи. Вот в твоем понимании, значит, ну как я должен представить? Кому поклоняться? Я же должен видеть, понимать кому, а где, покажи. О ком идет речь? Просто дело в том, что у нас совсем другая интерпретация. Мы сами боготворцы. Так кому мне поклоняться? Ты говоришь один Бог со своих уст, ты это не заметил?
С твоих уст же идет. А где Бог? Он начинается и кончается. Если Он с твоих уст ты это говоришь. Или это от тебя? Где? О ком идет речь? Откуда? Где края? Откуда ты это берешь? Ты же это со своих уст говоришь. Бог один. Ты это говоришь, значит, по логике ты сам есть Бог, да? Так же получается, потому что с твоих уст это идет. А уста откуда? С голоса, а голос откуда идет? Вот так начать с мысли, да? А мысль, да? А в мысль у тебя Бог как зашел? Найди его края, откуда он, где? Нету. Значит, это ты и есть. Так о ком идет речь? Все от людей же исходит, от их уст, от их, вот то, что они видят, ощущают, вот. Кто-то пишет, тоже же сам человек пишет, тоже со своих рук, уст, со себя же пишет. Откуда это приходит? Нет, я просто не пытаюсь там, ну, какие-то провокации. Просто на что вы задумались, просто сами. Повод даю, что вы поразмышляли. Не в привычном вам вот формате, не как вы привыкли, а своей головой. До этого же вам кто-то говорил, и вы с них не спрашивали, не допытывали, потому что это не принято, наверное. Потому что ну, человеку же важно понять самому, как он может прийти к пониманию тому, чему следует, если не пытается это понять, если он на этот путь стал. Значит, следовательно, он должен с разных сторон по-разному задавать вопросы, чтобы понять, с разных точек зрения. Если он не будет, он слеповерующий, а это уже неправильно, это идолопоклонничество. Так, у меня заканчивается зарядка. В общем, благодарю за внимание, правильных вам дорог. Свет несущие люди, асы, все остальные. Кто хочет понять, пишите нашу веру, так? Те, кто, я вам советую отписываться, кто не может воспринимать, тому, значит, делать здесь нечего. И слушайте своих костецких там, других вот. Их много же там. Значит, это не ваше. Если я для вас, то бишь черт там, несу что-то, не слушайте меня. Лучший совет черта, не слушайте черта. Слушайте своих богословов там всяких, кого вы слушаете. Они вас приведут туда, куда вы, хотя вы уже пришли. Их слушайте. Хотя в душе я, наоборот, хочу, чтобы вы прислушались ко мне, чтобы что-то больше поняли. Они слепо шли, верили кому-то, чему-то, тому, чему не знаю, чего не знаю, кому, чего, где, что, где, когда. То есть, а это опасность подхватить шизофрению. Поэтому правильных вам дорог, Растван Дактаута. Харзах Сафта.